И котик ушел на охоту. Далеко. Петушок остался дома. И тут вдруг подошла к окошку лиса. А петушок знает, что нельзя выглядывать в окошко. Но лиса была такая хитрая, и она стала уговаривать петушка. Кукареку, петушок золотой, гребешок, выгляни в окошко, дам тебе горошку. Смотри, какие горошки. Петушок не удержался, соблазнился горошками и выглянул в окошко. И лиса его цап-царап, и попался в далекие леса. Маша, сама, Маша. Еще меня лиса, я темный лиса, за веселкие годы, за веселкие годы. Котик, братик. И тут прибежал котик, услыхал, как зовет. Котик, надо в колеса! И забрал петушка домой. Я тебе заговорил, что нельзя выглядывать тебе в окошко. Так идет вновь в колеса, и тебе можно заплачь. Я буду очень на этот глаз, очень далеко, и тебя не услышу. И пошел котик опять на охоту в лес. И пошел этот раз еще дальше. А в это время опять к окошку подобралась хитрая лиса. Она знала, что котик ушел, и стала уговаривать петушка. Кукареку, петушок, золотой гребешок, масляная головушка, шелковая бородушка. Выгляни в окошко, там бояре понаехали, зернышки рассыпали. Выгляни в окошко. Петушок не удержался опять и выглянул в окошко в леса. Цап-цара! Подожди, Миша, покажи, что ты брать. И понесла петушка в лес. Меня лиса, Миша, хочу. Подожди, Миша, подожди, Миша, когда скажет котик, братик, когда позовет тебя. Давай, говори. Миша, ну выйди. Подожди, Миша, ты же смешна, терпение. Давай. Громче! Лиса, я лиса, я темная лиса, я веселкий котик, котик, братик, спаси, я лисица. Котик, братик, спаси. Котик, еще громче, давай. Лисочек. Давай, спасай. Ой-ой-ой, прогоняли. Еще раз. Котик,
Скажи, где входные билеты? Ну, вы здесь сделали билеты, теперь надо сделать еще.